Пятница, 13-е. На дворе метель, сильный ветер, снежный шторм. А я иду навстречу с гостями, прилетевшими к нам с самого солнечного юга. А вы, собственно, кто? Я гость. И не просто гость, я представитель солнечного юга. У меня наряд. Погодка, конечно, сегодня не ахти, не располагает к долгим прогулкам, но я думаю, мы что-нибудь интересное в нашем городе найдем. А вот эти люди, мальтийцы, можно сказать, живут и работают на Мальте, прилетели сюда испытать острых ощущений февральских. Минус 20, да, что вы. Ну сейчас-то минус 4, можно сказать, тепло. Кристина, смотри, твоя тема. Я тебе говорю, что такое красивое, что такое прям... Что это такое? Дозатор? Прикольный. Классно, да? Покажи, тебе идет, наверное. Да, прямо твой стиль. Я извиняюсь, это тапки? Я размеров не вижу. Это one size, наверное. Я не думаю. 36-37. А, все-таки не Потому one что size. не Там может есть, быть. видишь, рождественские радости. А это какие-то... какая-то морская тема. Да. Это знаешь что? Зубик. Это да, это как приручить дракона. Поверни его передом к нам. Да, точно. Смешно. Кристина, как тебе зима? Сколько ты снега не видела лет? 4 года. 4 года ты без снега? Ты была лишена всей этой красоты? Я не жалуюсь. Охотно верю. Посмотри, ну где такую картину ты еще увидишь, как не здесь? Знаете? А на югу? Желательно. Несмотря на снежную вот эту всю радость, народу все равно много. Все, Да, все где-то гуляют, Нет, что-то ищут. Все приятно. Это кроме того, что вот в лицо дует очень сильно. Ну, По это лицу холодно. нормально, когда снег все время в лицо. Это закон такой. Я уже отвыкла от такого, что щекам может быть холодно. На самом-то деле, реально. Потому что на Мальте что? На Мальте обычно ветер. И он просто вот тебе, ну, холодно, тебе пробивает до костей, ой, снег в лицо из-за холодного ветра. А тут ты прям ощущаешь это своим лицом, и щеками, и носом. Еще не акклиматизировался к тому же. Вообще-то. О. Ну где-то здесь он был. Вот видишь, кабанов всяких. Только нам осталось вход найти. Истории Великих мореходов. Только здесь зверушки. Здесь видишь яйца динозаврии. Или что это? Думаешь, есть динозавры, типа того? Ну а что еще там может быть? Что-то он скрипит как-то. Надо смазать на. А, нет, это бронзовый зимний. Скелет. Скелет. Сказали. Ой, а это чьи рога здесь? Мама. Трицератопс. Я думал, она там живая сидит.
здесь голограмма, но которую эта камера не видит. А может и видит, Видит, но просто не в нужно таком, поменять угол. не в таком объемном виде. Это будет, конечно, как здесь. Как будто она перед тобой висит. А еще здесь можно послушать пение птиц. Например, иволга. Такой прям. Такой контактный зоопарк. Кабанчик. Это вообще уже облысела, бедняга. Бобрик. Волк. Апсис. Янтовидная собака. Серый заяц. Вова как парашютист. Мне просто уже давит на поясницу, поэтому я перевесил спереди. Зрение это рептилий. Акулка. Даже в Средиземноморье есть. Здесь у нас насекомые из книги рекордов Гиннесса. Самая большая площадь крыльев. То же самое. Поэтому вот эта площадь крыльев большая. Самые длинные ноги. Самый большой жучара. Да. Самый тяжелый. До 115 грамм. Самый рогатый. Самый большой прыгун. Слушайте, я этих морских тараканов у нас в заливе встречал. Написано, что это не насекомые. А это они. Насекомые. Полный зал бабочек и прочих насекомых. Если кто не видел, вот так выглядит гнездо шершня. Пару раз видел этих приятных насекомых. Не хочу с ними встречаться лишний раз. Так, а что там показывает? Кто в домике живет? Кто только не живет. Эх, красота-то какая! Кристина включилась в экологическую повестку по сортировке мусора. Как это вот сортирую? А у вас разве не сортируется? Такое себе.
тут уже везде почти пошла Мы такая сами сортируем, у нас типа тема. не все люди это делают. А ты думала? Другой вопрос, когда остановится. Хорошее название. Оптимистичное. О, А это? обезьяна обыкновенная. Обезьяна? Я думаю, человек обыкновенный. Ой, это сурикатик. Жираф. А, ну у него ушки, да. Рожки. О, а там кто такой? Смотри. Да, это пазл такой. Выкладываешь сюда, размешиваешь и собираешь. Очень забавно. Где? А, это ложка. О, смотри, это Ну, на этой оптимистичной ноте мы и закончим посещение этого музея. скелет змеи. Медведь. Из теплого музея в хорошую метель. Вот это солидно. 2 пива. Нет, это классно. Мне не хватало углеводов в организме. Ага. И витамина В. И это правильно. Ну вот, поели. Теперь можно что? Ох, как раскраснелся-то, товарищ. Я глаза тёр. Да нет, ну щеки-то тоже тёр? Да. И Ну, уши. потому что... Возможно, это действие пива. Конечно, пиво. Я даже не знаю, куда дальше вести этих товарищей в нашем городе. Потому что шторм, метель. Что там делать? Кидаться назад, как Снять штаны и бегать. не надо. Ага. Уезжайте на Мальту, там теплее. На самом деле, после того шторма, что у нас было, не советую. Ну это же разовые О, вышел. случаи. Знаешь, кого ты напоминаешь мне? Кого? Гусеницу. Почему? А, Ну да. Что-то есть. Что-то есть на гусениц, да? мне кажется, когда я приезжаю в Латвию в такую пору года, я похож больше на капусту. Да нет, на гусеницу. Он не лепится. Сейчас я желтый снег сделаю. Для удобства участников заезда оформили защитные барьеры. Но это, конечно, круто, потому что он заканчивается в столбу. Именно. Это несколько опасно. Экстремал. А какой ты экстрим? Сейчас ноги будут мокрые, Ну что, неплохо. жопень будет мокрый. Ну, дорожка-то накатана, смотри как. Идеально. А, и вторую трассу надо. Я так понимаю, там трамплин еще был. Крис, О. ноги будут мокрые. А, так это лед уже. Лед, лед, конечно. Это раскатано до льда. Смотрите, ангелочек. Видели? Руку! Дай руку мне. Ну как?
классно было. Там, по-моему, что-то подбросило тебя в какой-то момент. Трамплин, видите, трамплин, говорю. А, кстати, спина мокрая. Я даже спина мокрая. Иди, Куда? куда Вниз. идти? Зачем? Вова. Ты хочешь, чтобы я заболел, да? Ты хочешь, чтобы я простудил себе задницу? Не надо, сюда, давай. Ты же знаешь, грустной жопой весело не пухнешь. Пошел, я сказала, иди за помощь. Он там живой? ты? Нет, спасибо. Ты живой? А, живой. Это было очень впечатляюще. Давай ты. Нет, спасибо. Я на это не подпишусь. Интересный бобслей. Задоотбивальщик, получается? Задоотбивальщик какой-то там. Не, на самом деле это было очень занимательно, только задница мокрая теперь. Как бы не пришлось Ну, сейчас переодевать более теплые штаны. на согреве пойдем, согреемся после такого заезда. Бобслей. Не будь как это время. Заметает. Слушайте, ну уже улицы довольно-таки непроходные стали. Но чистить смысла нет, еще весь день будет мести. Вов, если что, завтра купим саночкой, ты меня повезешь в Домино. Вишню. Почему? Ну, потому что я не буду пьяную вишню. Я же это, могу только на язычок лизнуть. На язычок? У Ну, каждого это язычок крепко. разный, понимаешь? Некоторые как... Не, я им на кончик. Так, а мы пришли почти. Она работает. Работает, и что она не работает? Да, Боже. всегда работает. Кстати, в Вильнюсе тоже есть пьяная вишня, и там народу-то поболее будет. У меня Чем иногда здесь? просто утопает. Так это нормально. Это же... Причем это мальтийские, с Мальты скупленные, на Мальте купленные сапоги. Мне легче на английском было. Вот им легче на английском, а мне тяжело с вами прощаться уже. Приятно было вас увидеть. Я говорю, надо погулять где-то еще. Я обещал маме, что я не буду плакать. Моей или своей? Спасибо вам огромное за сегодняшний день. Вам спасибо, что выделили время в своем плотном графике. Он не такой плотный пока. Работы нет. Или отпуск? Отпуск. У меня тоже. 12 дней. Смена работы 21-го. Это ужасно. Можем двигать. Да. Вот двигай, а я пойду.